Сейчас я вам покажу цвет, которого не существует. У вас будет только один шанс увидеть его. Чтобы это сработало, я понял, что вы готовы. Поставьте лайк в этот ролик, 2 раза тапните по экрану. Погнали! Начинайте смотреть на крестик у меня над головой. Смотрите очень внимательно. Смотрите примерно 30 секунд. Пересматривайтесь и не отводите взгляд. Вообще старайтесь даже не моргать. Это позволит обеспечить лучший результат. Только смотрим, только впитываем этот цвет. И как только эксперимент закончится, вы увидите цвет, который называется гиперболический оранжевый. Этого цвета нет в природе, но вы сможете увидеть его. Когда эксперимент закончится, вы увидите желтую стену. И как раз таки в центре этого круга вы увидите гиперболический оранжевый цвет, которого больше нигде не встретите. Смотрите внимательно, почти готово. 3, 2, 1. О, вы видите?